всегда жру на камеру. Почему только под последним видео так много комментариев, что я жру на камеру? То мовчать, то накинулась. А что ты жрешь? Мабуть, новенький приходила. Да свет включить. М -м -м. Столько комментаторов все хотят мне объяснить, что смело в Черкасской области. Я сначала не поняла, думаю, чего они все пишут? Смело Черкасская область. Смело Черкасская область. Я начала спрашивать, и шо? Ну, я сначала не поняла, чего они это пишут. Ну, как бы, думаю, хотят похвастаться, что они знают, смелую там, чешу. Ну, ладно. А потом, пока я не надо была на другий комментарий, Казбаба пишет, смело, это не Киевская область, это Черкасская область. А, -а, -а, -а. а что у вас, это, соображалка вообще не работает? Ну, как бы, я... Ну, все знают, что я с Кривого Рога. Я ехала с Кривого Рога в Киевскую область. Понятно, что я должна проехать Черкасскую область. Чьяк. Чьяк, вы думаете, меня доставила? Как меня Игорь доставил на своей машине? Пересадив. Кстати, Игорь нашелся. Это прокомментировал. Он не электриком работал, а энергетиком, главным энергетиком. Есть у меня и, об Игоре и хорошие воспоминания. Сейчас сделаю Игоря героем. Мы с ним ездили еще и во Львов. По-моему, на резиновый завод. Вот эта вот поездка была классная. Что классная? На гумовый завод. Сейчас расскажу. Чуть отвлекусь. Тоді ж не було навігаторів, там, не було телефонів, навіть мобільних, інтернету немає. Потому ну, у, у пішоходах. Я така, блін, це ж ль... Львів, це перший раз була в Львові, Львів, це ж треба на український. І така я, короче, думала, що я довго вспоминала, як м -м -м -м, резиновий завод, як це буде на український. вспомнила, что это ж гумовый. И такая, открываю кабину, идет какой-то мужик в военной форме. я спрашиваю, а где, подскажите, будь ласка, где гумовый завод? А он такой, резиновый завод? <laughs> и он мне на русском объяснил. Это тем, что рассказывают, что в Львове могут там это побыть. А, короче, мы с ним поехали во Львов с Игорем. И что у него было положительное, что он был грамотный, ну, был, что был, он есть живой, грамотный, начитанный, и он хорошо знал историю. И Вима, меня... на такой говорит, пошли, ну, посмотрим, на... ну, естественно, мы приехали в командировку, мы поставили машину на стоянку, определились, там, где мы будем спать, от этого завода там это было общежитие. И, ну, у нас есть свободное время, короче, пошли гулять. И на те свои молодые ноги очень устала. Сейчас бы это для меня вообще было бы нереально. А он знает все памятники, всю историю вот этой архитектуры. И все мне рассказал. Это не было интернета. Это же не то, что сейчас открыв, подавился, а что это такое, какое здание это, ну и ты знаешь. Не было интернета, это все он знал. Но еще это был прикол такой, что он взял с собой фотоаппарат, и э, ну, мы фотографировались. Ну, меня он фотографировал, попросил людей, чтобы нас фоткали вместе. Стивену все время треба активироваться, когда я видео записываю. Фоткались мы, фоткались, а тут же фотоаппараты были такие вот, что там пленка вот эта вот, ну, куда запихается. Вот. И помню, мы вылезли на вот этот По ступінькам очень висока-висока, якась гора. Щас львів'яни напишуть, щоб подивитися висоти, значить, на Львів. І ми от это не по ступінькам лізли, а щось ми закарабкалися, так ось лізли, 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 очі довго лізли, вилізли на ту гору, знайшли там надпись. А там такая костяна, и там все пишут, там что -то, там, тут был такой-то, тут был такой-то. И мы нашли надпись там нашего знакомого, что мы вместе работали. Ну, такой это, подвиг, блядь, кому-то надо. Вот. И потом же Игорь опять, и там мы сфоткались на высоте, такие красивые фото. И когда мы уже приехали до дома, а и там через какое-то время, говорит, нету фотографий. Оказывается, пленка была, чицевая на снялась на той горе что пленка была засвечена, что-то такое, короче. И так у нас не осталось это. Не осталось фотографий, не осталось памяти с Игорем. Игорь написал, он на меня обиделся, написал, что я тебя такого не ожидал. Я, мне нравилось с тобой ездить. Ну, что-то такое, короче. Игорь, извини. Всегда мечтала тебе рассказать. С тобой, чтобы нормально найти общий язык, нужно было м -м, здоровье положить. Ты очень тяжелый человек. С тебе, было, тебе было со мной легко, потому что я могла под тебя подстроиться. Я с тобой была не такая, как я есть, на самом деле. Если бы я ну, сейчас на мои года, я тебя послала, бы, блядь, ты меня там бы ковыркался бы. По тому степу сам бы я під и і що на написала. То, что мене высаживал. то, что ты все творив. А тогда, на мои молодые годы, ну, да, вот так мне надо было выжить, я вот так молчала. Вообще, ты странный человек, конечно. Ты очень странный ты сам знаешь, что ты странный. Все о тебе говорили, все знают, что ты... Все тебе бега, все тебе говорили, что ты странный. Я что-то выдумала? Хотя неплохой человек. Я потом с ним... С ним... что обратилась. Ну, здесь к нему пристроилась, приловчилась. И нашла с ним общий язык, и более-менее мы с ним могли работать. Но таких людей было немного, кто мог с Игорем это поехать в командировку или на какое-то задание съездить. Их можно было прочитать на пальцах. Но в основном его терпеть не могли. Что хотела сказать вот этим комментаторам? Поналазывали ладно, они мне срались. Ладно. Вчера купила суп со Стивеном. В костка. Вот такие все. Брокколи чеддер. Брокколи чеддер. Как девочка да, в тиктоках сказала, что он, что он вкусный. Я говорю, блин, надо Стивен... Не, Стивен кажи, я не люблю кажи, это брокколи. Говорит, я не люблю говорить брокколи. Ну говорит, так оно что-то пюрированное. Он я ни разу не ев его. Так это же американская говорит, штука, а, а, а что ты не ел? Говорит, потому что я не люблю брокколи. Ну вот я, сегодня я попробую, и попробую. Вчера купили в Коско. Приехал мой друг из Бомбея.